Продолжение видео по поводу работы пылесоса горение. Так, включаем его на мощность, даже не на полную, даже не наполовину, потому что мы попробовали на полную мощность, наверное, мы даже его включать не будем. Ну, максимум вот так вот. Очень всасывает, дорожку не отодрать. Держи. Сделаем больше. Если сделать на полную мощность, он ее почти поднимает. Самая маленькая мощность. Самая маленькая. Ну, я думаю, что достаточно будет установить серединочку для ковра и для пола.